Какой у тебя опыт вообще занятий единоборствами, откуда ты вышел, вот с, как, с, как, с какой школы единоборств? С местными боями я буквально недавно начал заниматься, до этого я э, с юности боксом занимался Израиля В Израиле там, да? Да, в Израиле. А, да, а вот в Израиле такой вопрос, сейчас по всему миру становится популярна прикладная техника кравмага, знаком ты с ней? Только по насвечке, не не ага. углублялся. Захарян не служил, да? Служил, конечно, не да. служил. Ага. Соперника своего видел в Израиле? Он вот в Израиле дрался? Да. Василий Клепиков. Вот, вот, опасный на у тебя соперник. То есть как ты собираешься с ним проводить бой? Okay. Как, как умею, так и буду проводить. То есть будешь в стойке в основном Конечно, с ним работать? В стойке. Что считаешь, может стать ключом и станет там твоей э, победе? Только точный удар. Только точный удар, то есть да. на э, работу партере ты не рассчитываешь. Нет. Ясно. И еще зеленый. Э, какой это у тебя бой? Да. Это мой первый бой. Первый бой профессионала. Ну, это очень ответственно. Спасибо тебе за интервью. Удачи. Хорошо, спасибо большое.